Нам заказчик подготавливает ее, кладет пенофлекс 2,45, да, и 3 сантиметра. На нее потом кладет пленку, закрываем вход, чтобы туда не ходили. Вот так она должна выглядеть. И таким вот образом потом заливается стяжка. Стой здесь небольшой, сантиметров 6. Вот это сделали вчера. Ее уже загрузили тут гипсокартоном. Все это вчера еще сделали. Уже сегодня здесь люди работают. Потому что здесь ребята 5 дней стоят. 3 дня они не работали. Вот уже нагрузили сюда. Фиг знает, сколько тонн раствора.